зовут Моника, мне скоро будет 4 годика. Смотрите, какие очки. Ну как мне идет? Смотрите, сколько много их. Я очень люблю Тесла очки. Посмотрите, какие они красивые, любимые. Защищают от солнца, от мультиков, от мобиль, от компьютера, от телевизора, от всего. Купите всем. Пока-пока. С вами была Моника. Всем привет. Сегодня я гуляю в парке. И тут очень хорошая погода. Солнышко светит. И я не забыла одеть цветочки. Я их так люблю. Пока.